Так, вроде все сфокусировалось, нормально. Ну что, давно мне уже пора обновить свой рабочий стол, и начну я с малого, с клавиатуры Dark Project DPO 87 Fuji. На ощупь, кстати, очень приятная, такая аккуратная коробочка. Черная, простая, нарисована клава. Сейчас я ее открываю. Надпись встречает снова Dark Project. Тоже такая минималистичная, тут логотип, черно-белая. Сейчас буду ее открывать, очень интересно, что там внутри, какая комплектация. Обзоры на нее я не смотрел, надеюсь, сменные кипкапы в комплекте есть. Весит коробка немало, думаю, и сама клава будет увесистая. Открываю, тут снова Dark Project, это инструкция с горячими клавишами, ну и в принципе ничего интересного там не могли еще написать. И вот она в упаковочке, дождался, нужно сразу ее поклацать. Но больше всего меня интересует, что еще не могли сюда положить. И да, они тут есть. Вижу пробел и еще парочку. Неплохо. Пинцет для снятия, чтобы поменять. И какая-то белая бумажка, бесполезная. Все, выбираю ее в сторону и перехожу к основному. Так, ну и вот сама клава. Весит она немало, сразу скажу. Компактная, без цифрового блока. Нравится, нет ничего лишнего. Удобная. Провод в оплетке. Хорошо сделаны подставки, ножки эти. Они прорезиненные и сверху, и снизу. По столу ездить не будет точно. РБТ кейкапы не сотрутся, клацаются приятно. Пробел только немного громкий. Корпус крепкий, приятный на ощупь. Весит не игрушка точно. Ну и вот долгожданный момент. Сейчас я буду подключать к ноутбуку и наконец-то посмотрю, как она светится. Ну и вот она загорелась. Подсветка очень шикарная, яркая, выглядит дорого, равномерная, каждая клавиша подсвечивается. В софте можно настроить любые цвета, можно настроить их через горячие клавиши, очень удобно и очень все просто. Выглядит супер. А теперь самое важное, как она звучит. Клацает приятно, не слишком громко, но ощущается каждая нажатая кнопка. Свечи тут линейные, поэтому ход мягкий и без клика. Кстати, мне уже пришел стол, и в следующем видео я буду его собирать, а то этот у меня уже немного помялся. Подписывайся, чтобы не пропустить это видео, спасибо за просмотр, и все, давай, пока, скоро увидимся.